В Сыктывкаре на базе детского технопарка «Кванториум» открылся 5-й региональный чемпионат «Юниор-профи». Он проводится в рамках республиканского технологического фестиваля «Технофест Коми-2021». 150 участников 3 дня подряд будут соревноваться в умении работать с высокими технологиями. В этом году в Коми организованы 2 абсолютно новые для проекта площадки: системное администрирование и разработка виртуальной и дополненной реальности. Евгения Клаткевич подробнее. В свои 15 Матвей Мелехин легко работает с компьютерами самой разной сложности. Собрать или разобрать высокотехнологичную машину может кажется закрытыми глазами. Узнав, что в этом году юниор-профи пополнился системным администрированием, где как раз предполагается сборка полноценного ПК, заявку на участие подал, не задумываясь. Больше всего мне нравится связанная с компьютерами тема, сборка, настройка и такое все. Считаешь, что за компьютерами будущее? Я думаю, да. И какое направление лучше всего развивать? Многие, например, в игры уходят или в какую-то дополненную реальность, приложение разрабатывают. Я думаю, что за играми все же есть какое-то будущее, тем более, видя, как развиваются сейчас технологии в играх, я думаю, за ними будущее. Созданием особых проектов занимаются на площадке разработка виртуальной и дополненной реальности. Задача – придумать игру по модели Солнечной системы, а также разработать симулятор стрельбы из лука. Разработка виртуальной реальности, как и системное администрирование, абсолютно новые для чемпионата компетенции. Причем в масштабах страны. Наш регион пилотный в их реализации. Очень важно развивать это направление. Почему? Потому что ребенок должен понимать, что в компьютер можно не просто поиграть, а с его помощью можно сделать какую-то интересную и даже поучительную образовательную вещь. Многие проекты у наших детей носят именно образовательный характер. То есть это не просто игра, да, когда надеваем шлем и играем, а они разрабатывают очень интересные продукты, например, связанные с историей. Региональный чемпионат «Юниор-профи» на базе детского технопарка «Кванториум» проводится с 2017-го. Ежегодно его участники – школьники от 10 до 17 лет. Имея дело с высокими технологиями, ребята тренируют внимательность, сообразительность, а еще умение работать в команде. Все это определяет главную миссию проекта – профориентационную. У нас конкурсное задание связано с наукой, так как 2021 в России год науки, поэтому наука и мы, и у каждого есть еще своя определенная тема, связанная с областью научной. У тебя какая? У нас тема «Наука о старении». И что собираешься делать? Какое приложение? Ну, это пока военная тайна, не будем раскрывать всех наших фишек, но я думаю, контент получится интересным. Кроме 2 новых, на чемпионате еще 5 площадок. Робототехника, электроника, электромеханика, мультимедиа-коммуникации, а также прототипирование. Все участники делятся на команды по 2 человека с наставником. На каждой площадке определенное задание – разработка проекта, составление его схемы и презентация. На выполнение 3 дня. Участники используют новейшее оборудование, всевозможные компьютеры, конструкторы, видео, фотокамеры, стадикамы и даже 3D-принтеры. К реализации чемпионата подключен Коми-научный центр. Так, в Институте биологии уже завтра участники мультимедиа-коммуникаций будут проводить съемку. Мы видим чемпионат как хороший повод подготовить, прокачать своих наставников прежде всего. Потому что именно наставники транслируют опыт детям, с которыми они работают. А когда мы готовимся, когда мы продумываем конкурсные задания, когда мы организуем учебно-тренировочные сборы перед заходом детей на соревнования, мы готовим своих наставников, мы приглашаем экспертов с России. Мы очень тщательно подходим к этому вопросу. Поэтому для нас, прежде всего, каждый такой чемпионат – это собственный рост. Ну и, конечно, личностный рост участников чемпионата. Лекции, многочасовая практика, разработка собственных проектов и оценка конкурентов. Не прокачаться здесь не получится. К слову, региональный чемпионат – это ступень ко всероссийскому робофесту, который в этом году пройдет в мае в Москве. Кто именно туда отправится, станет известно в финальный день юниор-профи. Евгения Клаткевич, Иван Богомолов, телеканал Юрган, Сыктывкар.